Вы радикальный Господин Либин, у меня к вам вопрос не как министру обороны, а как политику. Политику Я загружен. чувствую себя как политолога. Как политику с огромнейшим опытом, с интереснейшей биографией, наверное, домой из самых успешных в современнейшей истории Израиля. Вот для меня лично, я думаю, для миллионов украинских патриотов, Мечта, чтобы у нас в Украине была такая армия, как Цахал, чтобы была такая спецслужба, как Масад, чтобы был такой уровень ну, внутренней безопасности. Израиля, наверное, это высочайший уровень во всем мире. Даже та ситуация, как ваш народ и ваша власть смогла всему миру рассказать о величайшей трагедии вашего народа, о Голокосте, и убедить весь мир относиться к этому с уважением, это для нас тоже пример, когда мы говорим о величайшей трагедии народа нашего Голокостя. В Израиле фантастический уровень образования, медицины. Это, наверное, одна из самых лучших моделей государственности вообще. Но для меня, как для очень многих людей в нашей стране, есть один пример, есть одна ситуация, где очень бы не хотелось, чтобы Израиль был примером для Украины. У меня был абсолютный шок, когда я узнал, что у вас в парламенте сидят люди, которые не признают государственность Израиля, которые систематически публично игнорируют э, мероприятия государственной владости, будучи депутатами КНЕСИТО. У нас сейчас в Украине все идет к тому, что может возникнуть такая же ситуация. Если будут проведены э, выборы на Донбассе и террористы с ЛНР, с ДНР смогут зайти в украинский парламент. Очевидно, выборы на оккупированных территориях временно выиграют. С точки зрения вашего огромнейшего опыта, была ли это историческая ошибка для Израиля, то, что людей, которые не признают его государственность даже публично, они имеют возможность быть в Кнессете, в парламенте? Спасибо. Я могу высказать свое личное мнение, которое высказывали много раз в СМИ и в дебатах. нарушением закона, э, универсальным нарушением закона. И то, что даже у нас не хватает политической воли и решимости вот, пресечь такие явления, конечно, это абсолютно отрицательное явление. Я могу привести только пример Маргарет Тачер, когда люди, принадлежащие к Ирландским террористическим там, организациям были выбраны в парламент, она им не дала э, войти в парламент, они сидели в тюрьме, объявили за голодную забастовку. Часть из них умерла прямо там. В английской тюрьме Англия как бы э, вполне, по-моему, демократическое государство. И, конечно, пример он является очень показательным. И насколько в современном мире... Что это необходимо. Это действительно сильные лидеры, когда на Западе были сильные лидеры, когда был тандем Рейган Тачер, все выглядело иначе, совершенно иначе. Возможно, был бы этот беспредел, который мы скажем, видим тут сегодня на Ближнем Востоке. В эпоху Рейгана Тачера, думаю, что нет. Поэтому да, но. одной стороны решитель, с другой стороны, в соответствии со здравым смыслом. В конце концов, самый лучший критерий, самый правильный подход это опираться на какие-то вещи, на э, нормальное человеческое мышление и не искать какие-то философские теории для того, чтобы оправдать полное бездействие. Но я хочу вернуться, говорю, понятно, нужно понимать, что должна быть одна центральная идея создан как сионистское государство вся наша политическая вся наше политическое обозрение было сформулировано вокруг сионизма У нас есть левые правые центристы но сионизм является центральной идеей которая объединяет всех мы стараемся очень поддерживать средний класс и вкладывать образования, которые в априори намного больше, чем все другие министерства, включая вот, наоборот. И все это у нас, опять таки, нетрудно сегодня представить. из Израильский без вклада всех тех людей, которые приехали с Украины. У нас тут задействовано, думаю, сотни тысяч врачей.